Давайте да, сделаем так, привет, вас, Нет, ну, в да, данном привет. случае у меня есть вопросы сейчас к вам. Я не разговариваю с этими молодыми людьми, потому что в данном да, случае да. я не Садово вижу какая. никаких оснований... Садово, покаяния, покаяния. Какой 102? Вы, вот подел... что, нет никаких оснований? Что вы вызываете полицию? Вот у вас есть полиция. Вручим от и все. Давайте, вы не вы... будете сейчас по повестку, раз... не повестку. По у вас есть ко мне вопросы? Есть. Да, я хочу проверить вашу Отлично. Вы можете это сделать только в соответствующих законов случаях. И я бы хотел узнать, в данном случае, какой из этих установленных законов случая вы мне инкриминируете. Мы проверяем усип у это то, что вы делаете, да, наверное. Но нет, в данном случае говорю, меня да, интересует да, вопрос и иск... постановок кабинету постанова Кабинету министров. Во-первых, не повышайте я... на меня голос. Я говорю, что не повышайте я на говорю, меня повышаю, голос. Я, повышаю, я так размывляю. Я... Я... Вы, Мы выслушайте. отойдем. Выслушайте. Я не хочу в данном случае вести нервотрепку с этим человеком, который повышает на меня уже не первый, раз голос. Уже не первый раз голос. Вы это вы считаете нормальным спилкованием? Можно ваши документы? Я бы хотел узнать, кто этот человек, который вот это считает нормальным спилкованием. Давайте мне свои данные. документы. Нет, я пока что уже сейчас выбираете? ставлю под сомнение ваши в данном случае полномочия делать такие вещи. Потому что когда этот человек полностью совершенно непотребным образом я нарушают себя. мои права. Во-первых, -во ваша представленность пока что никак не идентифицирована. Вы надели на себя форму и в данном случае на пока форму нет. Держава. Будь ласка, вы снимаете вот эту съемку зараз? Да, конечно. Чудово. Вам куда свои документы. А какие документы вы в данном случае, исходя из каких полномочий, вы мне хотите предъявить? Постанова Кабинету Министров 560, яка изначально. Я уже Ой, услышал несколько да, раз это да, название. Чудово. Вы да. гражданин Украины? В данном случае не считаю нужным отвечать на этот вопрос. Почему? Вы хотите спросить, почему я не считаю нужным отвечать да. на какие-то вопросы? Да. У вас есть полномочия задавать мне такие да. вопросы? Да. Покажите, пожалуйста, в каком документе у вас что есть так? полномочия задавать да. мне вопросы, почему Читайте. я не считаю нужным Читайте. отвечать на какие-то вопросы. Читайте. Что это? Вы тех из наказания? Коменданта, Одесса, да. ну что? Читайте. Что я должен прочитать? Что, что конкретно вы хотите мне показать? Полноважня. Покажите где. Вот там написано эти полномочия задавать мне вопросы и требовать ответа на мои личные данные. Нет, я хочу, я, я уверен, что там нет у вас таких полномочий. А то, что вы мне в данном случае даете бумажку какую-то и требуете, повышайте на меня голос. Ну, это будем диеты будем, будем будем диеты ну, Ваши документы. Почему лицо? вы нарушили? Я запрещаю снимать лицо. Пожалуйста, прекратите вы. нарушение этим человеком моих я, прав. Я вы видите, что он делает? Я вам Давайте ваши я документы сначала посмотрим и потом я, решим, я буду ли я вообще к вам обращаться, или мы сделаем по указанию данного человека, вызовем патруль, следственную оперативную группу, и далее запустим процесс того, что я зафиксировал нарушение того, что этот человек пытается меня оскорблять. Я буду снимать, предупреждаю вас, я имею на это право. Вы сотрудник да, полиции и ведете может... общественную часть работы. И ваши данные в этом удостоверении, во-первых, не являются вашими Вы личными данными. Назвать, вас, Могу, но пока что Проводить. я не услышал Проводить. от вас Проводить. ни одного Проводить. основания, почему я должен делать Проводить. это в соответствии Проводить. с законом Украины. Можно мне в данном случае, вот где там есть у вас полномочия, без, у вас есть для этого... А, 11.46, 11.47. Давайте да, мы да. вам повестку. Повестку вам вручить, и все. Вы там уже. Нет, спасибо. Я не хочу. Что здесь? Пожалуйста. Я настаиваю на том, чтобы вы прекратили. А этот человек меня сейчас схватил. Я требую, чтобы вы. Пожалуйста, ваши документы. Я хочу зафиксировать. Я требую, чтобы ты же показал. показал. Ваши документы. Ваши документы. Я вам показал... Вы отказываетесь показывать мне документы. Так а почему вы в данном ли, случае не хотите раскрыть? Послушайте, я это сделаю после того, как вы представитесь. вы представитесь. У меня много чего есть. Давайте в данном случае по процедуре, кто вы, и будем разговаривать, имейте полномочия. Либо вы полиция и в данном либо случае ли, закрываете ли этот беспредел, либо в данном случае ваши документы. документы ждем. Еще раз. Адреса, место Одесса, улица Пушкинска, номер будинку. Вот номер будинку, скажи, пожалуйста. Алло. Что я мы ждем? Задержан? Номер да, я задержан? Да, вы На каком основании? На каком основании я задержан? Я сейчас вас спрашиваю, как сотрудника полиции, если вы меня задерживаете. Или я не задержан? Вы пока показываете... На, на каком основании я вообще я должен что-то показывать? Я, во-первых... Perché... я вас по базе. Послушайте, я не я хочу сейчас... Не вы скрываете... да, предоставите Это неправда. Не это, это неправда. Вы, вы отказываетесь. Вы постановите... Послушайте, ну этот человек пытается меня оболгать. Вы терпимизируют... Я с вами не разговариваю. Назвите, я... пожалуйста. Сначала вы. Я Давайте. Я Во-первых, не для полного ознакомления. Во-первых, вы... Я к вас Смотрите. А какой базе? Ваши документы, пожалуйста, я настаиваю. Да, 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 да. Вы не показали. Вы просто... Ну, я как я должен для полного ознакомления, пожалуйста, исполняйте вы, функцию 18.3 вы вы закона о полиции. Нет! Я Вы с вами сейчас разговариваю. Вы Я не видновляюсь Я в данном я случае відмовляю. требую того, чтобы я все было раз, согласно процедуре. Я я говорю, 102. 102. Да. Если все человеку, Хорошо. Хорошо. А пока мы в данном случае я требую от вас да. объяснения, если я задержан, Он если. Мне по никто, я с вами разговариваю же, как с полицией. Я задержан никто, вами как полицейским? Я, я а, с вами а, не разговариваю. Нет, есть, есть процедура в данном случае. Нет, вы не, представник, не представник влады. Представник вы в, камеру... в данном случае военное лицо, верно? такие самые граждане, как и вы. Во-первых, вы не, не знаете, держав. гражданин я или нет. Это во-первых. Вы не представили. Я имею право переверять эти документы. Потому это что я менты. хочу жить в правовой стране. Я это хочу, чтобы проект. все было в соответствии и с процедурами. И в данном случае, когда человек, который не имеет никаких прав делать определенные и вещи, требует от меня... И что? Что он показал? Бумажку? Давайте я сейчас вам покажу нет, бумажку и, нет, и буду нет, требовать покажи, вещи, на которые вы не имеете да, права. Покажи, что? что нет, я, почему вы решили что должен что-то вам показывать на каком основании вы говорите вот бумажка что вы хотите мне показать давайте почитаем давайте почитаем ваш документ конечно почему бы нет и что в данном случае в этом снимать не можно без ск почему это что секрет этот документ какой службового называется. так а зачем тогда вы мне показываете документ для службового крестувания который ко мне отношения не имеет если я не имею права его фиксировать я задержан я стал задержан, я задержан, я как у вас на каком основании? На каком основании вы не имеете права меня устанавливать особу без На каком основании я являюсь пидорзильной особой? Потому что вы незаконные требования полиции и неизвестных людей. Какое законное требование? Объясните. Нету там такого. там такого. Давайте откроем 32-ю статью. Что? Он тут говорит вы про закон национальной полиции. Чего вещи, которые не влезли? Я вы хочу вы по процедуре, я хочу жить в правовой стране. Я в данном случае от вас требую в первую очередь исполнения законов. И вы в первую очередь, во-первых, даже не показали, вы кто вы. Хорошо, подождем. Во-первых, и... вы показали и не спрятали, я не смог ни зафиксировать, ни проговорить вы в суд. Можете показать свои документы, подтверждающие вашего Давайте сначала с ваших начнем. Я, вам показать... я имею на это право. Я вам показал да, и что? Ну, так, кто вам это давал Вот я показал вам свои документы. Нет, нет, нет. Ну, ну что? Ну, ну, ну вот так вот вы показали мне свои. Вы считаете это нормальным? Если нет, я не задержан... давай так. Либо я задержан, и вы показываете документы, и мы составляем протокол задержания, или я пошел. И тогда в данном случае ну, пусть... мы... То есть, вас, то, что вы делаете, меня не особо интересует. А почему не это? Я же нарушаю по... права гражданские ваши. А это мы с вами будем разговаривать Раста. отдельно. Мы вот сейчас по 102 поддержим, они меня задержат 102. По, по вашей просьбе. По вашей просьбе. Какие да. вы все как вот. Я даже не буду с вами спорить. У меня И есть будто... что вам сказать, но вы я задержан. У вас есть документы? Я задержан. Да я задержан, полиция спрашиваю. Полиция я, полиция вы, у да, я у сотрудника полиции спрашиваю. я задержан? Есть спидозр, что вы а у я меня есть вот пидозр, что вы коррупционер. А, полиция приедет, да. все. Полицейские приедут, и... Вы меня сейчас задерживаете абсолютно вообще не соответствующим образом протокол. Я требую составления протокола сейчас. Протокола задержания. Либо я задержан сейчас, и я требую протокола задержания, либо не тратьте мое время. Либо протокол задержания, либо, пожалуйста, не